внимание. Просим вас затаить дыхание. Начинаем представление всем на удивление. Вместе с нами веселитесь, дружно в детство возвратитесь. Хлопайте, подпевайте, праздник осени встречайте. Молодец, продолжай просто. Я осень. Я осень золотая, давно тут, как тут. Весенний сад, чистый цвета меня зовут. Не виделись мы целый год, и так трудилась, рисовала, разными красками все украшала. И сейчас, ребятки, расскажу тебе стихи про осень. Милочка, Даша, Кира, привет. Даша, Кира, Кира. Прямо сюда. И краска. Да. Давай, Милочка. Осень. Целый год в окно идет, небо на магазин. Куколь, ой, не честь, Сергеевич, небо гадкие. Там ежики, точки, золото они висят. Венки и у дочки была послушная. Стихи летят, это значит и стопа. Значит, наша песенка будет непростая. Значит, наша песенка будет непростая. Значит, наша песенка будет золотая. Умничка, песенку золотую. Ребята, посмотрите, как красиво вокруг. Листики, деревья в красных желтых листиках стоят. Обратили внимание? Даже есть зеленые И зеленые, еще и красные, и желтые, разноцветные деревья стоят. Есть красные. Тише. Слышите? К нам кто-то идет. Какой-то гость. Давайте спрячемся. Незаметно спрятать. Под листиками, спрятать, под листиками спрятать. Вот. Спрятать, спрятать, спрятать. Не туда, все. Как работу до коста, сколько листиков попало.
кучерю. Вот и порядок. Веселый телок хочет видать и листочка сбивает. Ну, сбывает как пирог листочек. Полетели листочки, полетели, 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 полетели. Что ты видишь, соловей? Все листочки улетели. Я тетку жму и со стола кучерю. Озорные, мелкие, но смешные. Чтоб не смели улетать, я жду, что всех догнать. Листочки берем. Вот ягодка. Ягодку, ну вот бывает, мы уже в осеннем лесу все можно найти. И даже ягодку. Моя. И пиготки. А это листочки. Это и бечишки, девчонки, мальчишки. Вот шутившиеся и достал дедушки. Ну, здравствуйте, жулики. Подсказывайте, зачем всех пожалуй? Мы пришли в твой осенний лес, чтобы полюбоваться осенней природой, пособирать грибы и ягоды. Добро пожаловать. Мамочке, это я скажу, что такие я очень люблю. Мальчик, Золотой карете, что ж конем и грибом, лишь какая осень под корешам и нивом. Добрая волшебница все переиначила, ярко-желтым цветом землю украсила. Что такое? Что случилось? Все вокруг переменилось. Тучка осенняя к нам прилетела. Праздник испортить друзьям захотела. Катушка злая, глазовая, веселиться не могла. Всем ребятам, всем холодно, я сейчас пою. Что вы, соседи, желаете? Или планы моих не знаете? Всем скучать, меня боятся, и не петь, им смеяться. Осень золотую от вас забила, от отдыха меня оставляет. Нет пусни нам тости. Если небо хмурится и грозит дождем, что, ребятки, нас спасет? Зонтик. Зонтик. Лева, Денечка, выходите. Левушка, выходи. Выходи, Катюнечка. Денечка, пойдемте время расскажем. Давай, я с тобой выйду рядышком. Давай, малыш. Хочешь, я с тобой? Или с мамой выйди, расскажи. Пойдешь со Денечка. мной? Ты же его хорошо выучила. Пойдем со мной. Лева, громко. Мама не пройдет. Громко. Лева, такая громко. Не страшно. Нам не страшен дождик проливной, ведь зонтик есть у нас с собой. Будем весело гулять, по лужам бегать и скакать. Все, разбежались.
А давайте прогоним, ребята, злую тучку. Она вот дождем поливает. Почему вымокли в осеннем лесу? Прогоним? Да. Только слова нужно сказать громко. Готовы? Да. Тучка, тучка, убегай, и ребята, не пугай. Она не испугалась. Ты как смелая туча. Кто же нам поможет, а? Кто может помочь? Знаете? Не поможет, Дудочка. Я знаю. Родители, конечно. Спасибо тебе, Гномик. Родители помогут. Повторяйте все за нами. 3-4, все могут. Тучка, тучка, убегай, и ребята не пугай. Мне плохо сказали. Давайте еще раз. Ирина Скат нам тоже помогает. 3-4. Тучка, тучка, убегай, и ребята не пугай. Ах, так! Тогда точно очень добиваю, а дальше я оставляю. Осень, забирай. Что ж нам делать? Осень забрали. Я знаю, что нам делать. Что делать? Мы с вами пойдем в осенний лес искать красавицу осень. Удочка нам поможет. Молодец, Грибок. Волшебная дудочка, конечно. Конечно, вот она у нас, волшебная дудочка. Итак, играем. Ягодки, Медведёнки, хохотушки, а за ними мы подушки. Не подите, как сидим, и на солнышко едим. Вы, веселые сестрички, дайте нам скорее ответ. Где искать нам нашу осень, знаете или нет? Нет, это я вам ответ. Снова дудочка играет. Кто придет к нам? Угадайте. Белочки, белочки, белочки. Иди сюда.
нашей кладовой пригодятся нам зимой. Если наша просьба очень назима, нам нужны соленые грибы. Пойдем еще возьмем грибочки. Ребят, гуляйте и грибовку собирайте. Ребята, пойдем для грибочки собирать. Ну, помните, в лесу двое красный, серый волк. Пойдем грибы собирать. Пойдем, но в лесу живет страшный волк. Ребят, встаем на песню. Ребят, встаем на песню. Дашенька, встаем на песню. Сереженька, встаем на песню. А грибочки садятся в серединку. Грибочки садятся в серединку. Лёшка, грибочек садись. А Сережа? Все, грибочек. Все, готово. Грибочки выросли. Дети по лесу гуляли и грибочки собирали. Тот грибок и тот грибок. Вот и полный кузовок. Вдруг откуда ни возьмись, появился злой и страшный серый волк. Я голодный ничего, целый день вышел. Я давно съел. Ваши ягодки я съел. Он сейчас нас съест. А дочка боится? Риночка. Угу. Девочка, мы тебе грибов говорим. А теперь скажи ты нам, ты очень не видел? Нет, вам отбила нижний ответ. Очень жаль. Моя дудочка играет, кто придет вам угадать. Тоже нам слово придет. Можно. Здравствуйте, ребятки, фонарятки. Ох, и на смешные у меня. Да кто? Это ты самый старичок. Хотите, я вас распишу? Конечно, да. Давайте поиграем в съедобное или съедобное. Поиграем в съедобное, не съедобное? Да. Только такой. Какие правила игры? Что можно кушать, говорим ням-ням-ням, гладим тебя по животику.
А что кушать нельзя, говорим, фу-фу-фу, и ручкой так делаем. А родители с нами играют. Договорились? Слушай внимательно. Булочки хрустящие. Тапки завалящие. Пирожки слоеные. Валенки вареные. Шарики сырные. Салфетки жирные. Пряники вкуснящие. Яблоки хрустящие. Ну что, справились мы с своей игрой, Лисовичок? Справились? Правильно? Спасибо. Спасибо тебе, Лисовичок. И правду рассмешил и нас, и наших гостей. Скажи, пожалуйста, ты осень не видел? Нет, не видел. Очень жаль. Нет, Лисовичка, нет. Ребята, что ж нам делать? Давайте споем любимую песню «Тучку». Она услышит, идет и лошадь перейдет. Давайте споем любимую Тучкину песенку. Давайте, ребята, встаем на песенку. Тучки песенку споем, и она нам осень вернет. Аккуратно прибегает у нас. Вот спасибо вам, друзья. Ведь без тучки и без дождика не бывает осени. Так же, как осени не бывает без солнечных дней. Коль на праздник вы пришли, подружиться вы должны, чтобы больше Тучка с осенью не ссорились. Ради дружбы. Рачка, ради дружбы. Ради дружбы наша, давайте-ка попьем. Давайте пляшем. Парами стоим, ребята, парами красавицы. Стоим, стоим, стоим. Стоим, стоим, парами, стоим, стоим, стоим. Ну, хорошо. Матвеюш, пойдем, Плюсенок, пойдем попляшем. Пойдем попляшем. Там все, парами стали, парами. Ты не пойдем со мной попляшем? Матвейка, пойдем со мной попляшем. Ну я без пары. Мамочка, мамочка. Наши детки веселились, детки весело кружились, все кружились да плясали, словно зайчиками стали. Прыг-скок, оторвался каблучок, прыг-скок, оторвался каблучок. Наши детки все присели, на ботинки посмотрели и сказали: ой-ой-ой, как же мы пойдем домой? Ой-ой-ой, как же мы пойдем домой? Ой-ой-ой, как же мы пойдем домой? Чтоб ботинки починить, надо гвоздики прибить. Кулачками тук-да-тук, не отвалится каблук. Тук-да-тук, не отвалится каблук. Тук-да-тук, не отвалится каблук. Стали наши башмачки и красивые, и легкие. В них так славно танцевать, будем ножки
Чок-чок, очень крепкий каблучок. Чок-чок, очень крепкий каблучок. Наши детки веселились и кружились, ручки всем друзьям махали и нисколько не устали. Прыг-скок, ой, веселый каблучок. Прыг-скок, ой, веселый каблучок. Молодці, ребятки, ви лосите тут на всі. Я чудо стася рышу и, конечно, все вашу кашу. Мы платочек поднимаем. Что поднимем? Сейчас узнаем. Осенние дары, яблоки, здорово. Что осень скажет, ребята? Спасибо, осень. Ну что, пойдем угощаться? Подарками осени. Встали на ножки. В группе всех угостить. Осень. В группе всех угостить. Ничего. Спасибо большое родителям. Вся из желтых листьев золотая, и дождя серебряные капли песенки поют. В паутинках между березок прячет солнышко лучи. Ягоды, грибы, орешки ты для нас прибереги. Ах, какая осень, ах, какая, вся из желтых листьев золотая, и дождя серебряная